Коррупция – это как раковая опухоль, которая в организм нашего государства э, пускает свои метастазы. Метастазы во всех органах власти, во всех учреждениях. Коррупция – это та же война невидимая, может хуже, чем та, которую мы сейчас знаем, которая ведется на Востоке. Потому что там мы знаем, где враг. А здесь, к сожалению, невидимый враг в лице чиновников любого ведомства, любого Равным. В декабре 2014 года, ровно год назад, в Верховном Совете Украины было создано межфракционное депутатское объединение, депутатский контроль, целью которой является содействовать противодействию коррупции и обеспечивать действенный депутатский и общественный контроль за соблюдением и выполнением должностными лицами, органов государственной власти, органов местного самоуправления правоохранительных органов, прокуратуры, судами, предприятиями, организациями всех форм, всех форм власти, собственности. С этой целью в межфракционном депутатском объединении, депутатский контроль в областях было открыто свои представительства. Меня приказом номер 28 от 17 -го, 6 -го, 15 назначены на тоже специально по Сегодня мы собрались для того, чтобы дать оценку событиям, в описании в которых оказался нечистый народ чиновник, который впервые после революции видности бросил вызов общественности. Сегодня мы, общественные организации, простые граждане стали свидетелем того, что общественность может действительно эффективно влиять на те процессы, которые раньше нам были недоступны. Формула успеха простая ⁇ знать свои права, быть едиными и достигать целей своих не революционным, а именно эволюционным способом. События, которые разворачивались в последние 4 месяца, имеют большое значение для общественности, поскольку научили нас объединяться, научили консолидировать наши мысли и эффективно получать законодательные инструменты и права, которые гарантированы Конституцией. Хочу напомнить, в период с марта по а, июль месяц на адрес агенции а, мы получили большое количество жалоб от а, обычных граждан на начальника биологической инспекции. А, в связи с этим представители 11 общественных организаций а, встретились, чтобы дать провели официальную встречу, чтобы дать правовую оценку деятельности одиозного начальника, изучив фактаж, практически все единогласно. Он проголосовали и выразили недоверие Николая Клименко, про что было его проинформировано. К сожалению, Клименко не сел за стол переговоров с общественниками, и более того, публично обозвал общественность и сказал, что она заказная. Дальше было самое интересное. Клименко провел пресс-конференцию, на которой он заявил, что подает иск на 11 общественных организаций и три из средства массовой информации на сумму 280 тысяч гривен. А позже его начальник подает второй иск на сумму 150 тысяч гривен нашего активиста и на областную раду по защите так называемых достоинства чести. Неординарный, беспрецедентный шаг. Мы сообщили профильное министерство о том, что о его намерениях, и мы нашли понимание. 27 ноября Николай Клименко спустя несколько недель после специальной проверки был уволен по статье 40 пункт 3 за систематическое неуполнение своих служебных обязанностей. Поскольку чиновник сумел судиться с простыми гражданами, поскольку чиновник нанес непоправимый материальный ущерб, в первую очередь моральный ущерб и свободе слова и мысли, нашей независимой Украине. От лица общественных организаций, от горожан, которые нас поддерживали и поддерживают. Хочу сказать, что мы сделаем все возможное, чтобы клименты, ему подобные были привлечены к уголовной ответственности. Бывшего чиновника впереди ждут 4 уголовных производства по более чем 10 эпизодам преступной его деятельности. Общественность будет внимательна следить и контролировать досудебные расследования по указанным делам и не успокоиться, пока суд не вынесет по ним справедливый приговор.